Показываю, как обустроить эту комнату площадью 10 квадратных метров, начиная с размещения кровати шириной 160 сантиметров, к которой добавляю изголовье и две небольшие прикроватные тумбочки. Для комфорта подкладываю большой ковер, а для хранения ставлю две тумбы, дополненные настенной полкой, пуфом и торшером. В угол ставлю гардероб, вешаю настенное зеркало и завершаю оформление несколькими декоративными элементами. А вот и фотографии готового интерьера. А как пошагово создать подобную планировку для своей квартиры, рассказала в своем телеграм-канале, ссылка в шапке профиля.